Всем привет, друзья, с вами Инна, и добро пожаловать по игрушке Метель. И мы сейчас продолжим играть ту же самую игру под названием Метель. Тьфу, уже 2 раза сказала Метель. Ну, короче, маньяка. И мы сейчас продолжим играть. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. Это мы уже знаем. Мы уже это слышали и читали, как что можно играть и запоминать, что мы проходили. Вот это, значит, открываем. Нужно выбираться отсюда. Главный герой сам все говорит, как что можно ничего не читать, а слушать, что он говорит. И он сказал, что нужно убираться отсюда. Значит, мы сейчас будем уходить. А где? А вот. Короче, мы стекло разбиваем и прячемся. Прячемся, говорю. Да что ты делаешь? Прячемся, говорю. Твою же мать! Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Твоя бабушка шумит. Она посуду моет. Вот из-за чего шум идет. А что тут такого? Тут ничего нету. Что-то здесь не так. Да все нормально, ничего нету. Видимо, показалось. А теперь иди отсюда. Берем ключик. Берем ключ и открываем. Да не обращайте внимания на этот звук. Открыли. Берем. А закрыть? Закрой. И починили. Починили. Теперь мы открываем вот эту дверь, да? Я говорила, что нужно, можно пропустить, чтобы можно, ну да, пропустить ход, чтобы можно было просто через рекламу открыть дверь. Значит, реклама, нажимайся. Небольшая пауза была. Дверь открыть. Сами уже поняли, как надо. Короче, мы здесь шумим. Черт! Все нормально, ничего там не шумит. А дверь закрыть. Фух, успели, да? Ой, как хорошо. Ой, как хорошо, как успеваем мы. Но времени уже мало. Вроде бы мы ничего не забыли. Погоди-ка. Что? Что погоди-ка? Что-то здесь не так. Да, господи, все нормально. Ушел. Ну, наконец-то. Теперь можно открывать спокойно, что-то делать. Дверь открыть. Зачем я вам это говорю, если вы уже знаете? Ребят, если кто-то хочет скачать эту игру, то скачивайте, пробуйте. Просто я говорю сразу, у вас сразу не получится, потому что вам нужно тренироваться, прежде чем снимать. Вот я пробовала сама играть и уже знаю, что нужно делать, но не совсем, конечно, знаю. И тут лежит. Ну, как там, блин, правильно называется?
Нормально вообще, забыла слово. Забыла слово. Отвертка, блин, господи. А я уже забыла это слово. Нормально вообще. Все. Теперь берем вот это. И, да, тихо. Берем и карту уложим на место. Только надо, ребята, смотрите, успевать. Поняли? Это надо успевать. Но я вам обещала, что мы можем пройти игру. Но не обещаю точно. Я вам не обещаю, потому что я немного подзабыла, что нужно делать. Вот в прошлом серии я вам обещала пройти. Первый раз, я затупила и забыла закрыть дверь. Твою же мать. Шелевись! Выключи. Времени мало. Быстрее давай. Что такой медленный? Спасибо. Погоди-ка. Да, господи, ну что тут не так? Здесь не так. Да все нормально, ничего нету. Тебе показалось. Видимо, показалось. Вот. Раз куда я сказал показалось, он уже сказал показалось. Хоть он так прозвучало. Ну окей. Значит. Он нам принес подарок. О, отлично, рычаг. Так, ребята. Напоминаю, дверь же закрыта. Как я ж потом открою и зайду. Надо найти дощечку. Вот она, как всегда, тут лежит. Закрываем. Но мы что-то сделали слишком рано. Слишком рано мы это сделали. Так. Вот, ребята, я вам напоминаю, нужно делать все быстро-быстро, чтобы маньяк вас не спалил. А то если он спалит, то все. Вы уже будете в опасности. Ну что, вы готовы? Раз, два, три. Я вам не обещаю, что я пройду. Не обещаю. Так что можете не расстраиваться, потому что у меня сегодня вряд ли получится. Я не верю в это. Я просто не верю, что я пройду. Не верю. Включи. Черт. Я вам не обещаю, ребята. Я вам не обещаю. Давай, быстрее. Я вам точно, ребята, не обещаю. Живо открывай дверь. Давай быстрее уже, а. Ну, быстрее. Быстрее! Шевелись. Что, ага? Все уже. Уже все. Пока-пока. Серьезно? Я прошла игру. Будь ты проклят. Пока-пока. Еще увидимся. Будешь ты проклят. Сам ты будешь проклят. Понял? Выход там. Там девочка какая-то плакала.
Вы сбежали от маньяка. Отлично. Я просто не верила, что я пройду. Ну, на вторую серию мы уже первую часть закончили. Ну что, друзья, вам понравилось это видео? Сейчас продолжить или не продолжить? Нет, лучше не продолжаем. На следующее видео уже будет другая игра. Ну что, друзья, вам понравилось это видео? Если да, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии и ставьте колокольчики, чтобы не пропустить новые видео. Всем огромное спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока-пока.